Чтобы высыпаться, нужно соблюдать нехитрые правила, не использовать гаджеты перед сном, лучше почитать обычную книгу, а не электронную, проветривать помещение и выбрать удобную позу для сна. Как говорили древние, на спине спят святые, на животе грешники, на правом боку спят царицы, а на левом – мудрые женщины. Но э, есть еще такая рекомендация от древних людей, что когда ты ложишься спать, то нужно ложиться на левый бок, потому что печень будет сверху желудка, она будет прогреваться, и пища, которую ты ел в течение дня, она лучше переварится, а потом перевернуться на правый бок. Но если мы коснемся все-таки современных понятий, современных анатомических, особенностей организма, то, чтобы выспаться, что нам нужно, это чтобы у нас организм хорошо отдохнул, он хорошо снабжался кислородом и э, перезагрузился ночью. Поэтому, э, исходя из анатомических особенностей, левая легкая у нас меньше, правая больше, поэтому лучше спать на левом боку, чтобы правая легкая большим объемом кровоснабжала кислородом наш организм и плюс еще э, своим движением массажировала печень. Но несмотря на древнюю мудрость и современные научные изыскания, люди засыпают в том положении, в каком привыкли. Однако, если попробовать следовать этой рекомендации, вполне возможно, сон улучшится.